Есть вот такая реклама была, часто сейчас вспоминаю, когда, ну, лет 15, наверное, назад, муж жене дарит посудомоечную машину, там, типа, на день рождения или что-то такое. Это реклама посудомоечной этой машины. И она бросается, да, со Мгм. словами «ты женщина, а не посудомойка». И она, значит, бросается ему на шею, Мгм. там целует. Я говорю, я не понимаю, почему после того, как он говорит ей ты женщина, а не посудомойка, она не выкидывает его из окна вместе с этой посудомоечной машиной. Ну, понимаете, ну это как бы, ну, Ну, это зашквар, да? Понимаете, ты женщина, а не да. посудомойка. Ну, смысл, да? Я не знаю, как это вообще объяснить. А люди говорят, не, ну он же правда, она же правда женщина и посудомойка. Подожди, кто будет решать? Ах, он, понимаешь, такой, значит, царь горы. Он говорит, ты женщина, а не посудомойка. А, теперь я знаю, что я женщина. Пошел в жопу.